Последние полгода подружился с ребятами, которые РПС, который был в данном Майдан, Казацкий. Вот там тоже звучало, что коллективный орган да, по казацкому принципу на слова, а реально механизма не было, как подключаться новые группы, как принимать решения. Поэтому в итоге получили то, что получили Бардак. Многие люди не поняли, кто то вообще такие наделали ошибок, смешали с с СМИ. Можно их обвинять, можно просто сделать выводы из этого. И если в будущем э, там, делать акции, там, развиваться, пытаться реально бороться с властью, то надо этих ошибок не повторить, потому что опять проиграют. То же самое, что было два года назад на Майдане. Вот говорят, что было на, на, на родовладе, да, армада. Я не согласен, потому что не было. руководили люди, не, ну, они тоже назывались Радой Майдана, сидели. Роды, никто никто не мог влиять. Люди там безхозні хозяї як то намагаються збиватися, вліялі вичують теж отримали. Найбільше організовано. От особисто ти там був, ти знаєш за що ти зараз кажеш? Ну я дав по собі ну, тоді, пора, тоді, пора. тоді, будь ласка, поспілкуйся з тим, хто більше трошки знає. Може, я тобі трошки відкрию очі, якщо ти в тому напрямку. Треба розуміти, що казацьке коло відбувається старшин, але старшини перед тим, як виходити між собою спілкуватись. Вони першочергове радяться е, своїми сотнями, яким чином і що взагалі повинно відбуватися. Тому я хочу сказати, що там дійсно не було в е, повному е, об'ємі народовладдя, бо сотень тих було е, там, три десятки, там, ну, пускай чотири десятки, а людей було сотні тисяч. Розумієш? Але ж... Принципова ідея козацького кола і прямого народовла за допомогою коріння історичного козацького кола обов'язково. Треба... До да, я, я не сперечаюся. Якщо ви не знаєте які речі, щоб вона не казала. Дуже до знаю, бачив ради сотні. бачив ради сотників, бачив хто какую. парад на Майдане, да, когда да. соль говорили, да, мы сейчас скажем привет по Украине, ничего не будет, в итоге что? Майдан зачистили, да, правовый аппарат, глобальские трупы, здесь генералы, тест, вот, вот и кто. Весь красиво можно говорить. Да. Не было механизма реально, не было, и даже не понимали опасность противника, недооценивали его. Вот. Поэтому надо понимать, с чем мы им делаем. Мы им дело с этой бандой, которая грабит 25 лет, у них миллиарды денег, у них мозги, извиняюсь, у них организация есть. У нас этого всего пока нет, поэтому мы проигрываем. Все движи проигрываем. Мы два года уже проигрываем. По факту, если смотреть. Понимаешь? Mm -hmm. Поэтому у нас так мало, не безразличны. У нас 100% ткань может быть всю Украину. — Нужно иметь деньги. Мозги можно купить. — Как оказывается. — Ну, денег у нас нет Законы, Самое да. постепенное это законы. Любого можно убрать, в любой момент сфальсифицировав любой закон, любое дело. Как показывает практика, это... Был бы человек, а статья найдется. Поэтому. А да, чего надо подойти? Не могу, а, даже хороший показатель Ой. на выдаче в России сейчас по той же самой системе, по той же самой. Ну, чему хотел подойти? Что вот я поддерживаю все там, инициативы, как Ленинская громада читал, так, нормальные дела диагональные громады, но я допустим вот лично я там и друзья мои не верим, что. Э Пока нам дадут играться, знаешь, там в это, если это будет маломальская опасность представлять для этой системы, которая играет, они там Конституцию изменят, законы вы принимают, выберут другую громаду, мы, громад, а мы будем одна громада, будем пять других громад. То есть они это переиграют. Они Но Конституция уже моя громада. По Конституции по новому уже нету, да? Да. Ну вот о чем, о чем мы разговор. То есть просто так, что все равно рано или поздно нам придется, э, вот этот правящий класс, прокуроры, судьи, чиновники. Олигархи, даже, наверное, не самое злое, это следствие всего этой коммунистической, комсомольской любительской вот этой институты, только... да, да. да, то есть, э... что хотел сказать, как это то, смотрите, нас мало, да, которые не безразличны, процентов 5. По телегическам ниже Все недоверия не друг другу, все кучками маленькими, да. Вот с этим надо тоже что-то делать, находить какие-то общие точки, даже если там какие-то есть непонимания там да, были, да, вот ради общего дела, враг моего, врага мой друг, да, и мы только вместе сможем какими-то действиями, в принципе, наносить на, на, на удары. Да. То есть есть такие ситуации, есть там, планы там, переговоры с другими движениями, как можно там, там допустим, прокурора поставить, генерального, попытаться, независимо от Порошенко. Ну, в принципе, это все системная работа, есть, Мы готовы сотрудничать с другими движение в этом плане находить эти точки как я не забрал за процедуру как это предлагать как это с кем обсуждать Он только приехал города знал домой хорошо знал в принципе спасибо